Я хочу обратиться к украинцам. Я никогда не записывал никаких видео, никогда нигде себя не показывал, нигде никак не выступал, потому что этого мне и не надо было. Но сегодня эмоции из меня просто бьют, и я не могу сдерживаться. Я вчера был на аттракционах, в парке аттракционов, водил детей, чтобы они катались, и подошел купить мороженое младшему сыну. И там слышу русскую речь, спрашиваю, откуда вы? Они говорят, из Украины. И меня спрашивают о том же. Я говорю, я из Чечени. И одна женщина меня спрашивает, вы тоже, говорит, поддерживаете Россию? Эмоции меня настолько переполнили, что я что-то ляпнул и ушел. Я заранее прошу прощения за очки, у меня не все в порядке с глазами. Я прошу прощения за эмоциональность. Я хочу обратиться к вам, украинцам. Начиная свое обращение, я хочу выразить свое восхищение вашей вашей борьбой. Желаю вам мужества, стойкости и жестокости, чтобы вы как следует карали своего врага. И мы, иншаллах, к вам обязательно примкнем. Просто некоторые нюансы документа у нас сдерживают, но никак не слабость, не нехватка духа. И не трусость. Я хочу, чтобы вы немножко, немножко призадумались. Уделили просто несколько секунд своего времени, чтобы понять, что мы 300 лет воюем с русскими, пока вы считали их своими славянскими братьями. Хотя многие из вас об этом знали тоже. Но сегодня ни у кого на этой земле нету больше морального права, чем у нас, у чеченцев, сказать. Мы знали, кто такие русские, мы вас предупреждали. Всех, весь мир, мы кричали, когда нас давили. Одномиллионный народ потерял 300 тысяч своего населения. Это все равно, что вы бы потеряли 15 миллионов из 300 тысяч больше 40 тысяч детей. У нас больше всего морального права сказать, мы знаем, кто такие русские. И мы пытались до всего мира это донести, но нас никто не слышал из-за их пропаганды, из-за того, что не были развиты коммуникации, как сегодня. Ни у кого не было телефонов в карманах мобильных с видеокамерами. Но все-таки мир узнал, кто они такие. Поэтому Пожалуйста, пожалуйста, не путайте чеченцев и кадыровцев. Я хочу всем людям доброй воли заявить, что все, кто примкнул к русским, это уже ни, никакие не ни национальности. Уже среди них нет ни дагестанцев, ни ингушей, ни чеченцев. Никого. Это все россияне. Это одна каста. Они одни и те же, все. Их просто нужно... Вырезать, уничтожить всех, это как гнилая плоть на теле земли, как Гангрена. Пока существуют эти люди, эта власть никогда этот мир не вздохнет спокойно. Я не хочу, чтобы меня путали с кадыровцами. Кадыровцы это предатели и дети тех ублюдков, которые перешли на сторону русских еще в 90-х, в начале 90-х, еще тогда. Мы не такие. Мы совсем другие. Я шесть лет был на войне почти что. За эти шесть лет я видел чудеса героизма и доблести, благородства и достоинства. Я слышал про многих украинцев, которые были на нашей стороне, но сам я знал, и он был с нами всегда рядом, украинца, который всегда был рядом с нами и был ничуть не трусливее или не хуже ни одного из нас. И сегодня это доказывается там, в Украине. Пожалуйста, уделите несколько секунд своего времени и задумайтесь. 300 лет мы пытались донести до всех вас, кто они. Но теперь, во время вот этих коммуникативных возможностей, Слава Богу, весь мир знает. Весь мир узнал, кто это такие. И теперь они уже не, они уже не очистятся от этого. Когда они своей грязной, вонючей пропагандой, так же, как сегодня вас называют нацистами, бандеровцами, еще и же кем-то. Они точно так же оклеймили нас террористами, бандитами, какими-то боевиками, бандформированиями. Бандформ Точно это же пропаганда. И весь мир им поверил тогда. Поверил им больше, чем нам. Я никому ничего не сделал. Ни одного человека не обидел. Никогда. Когда они накрывали нас, моих друзей, знакомых, соседей, бомбовыми, этими ковровыми бомбардировками, я никому ничего не делал. Они вынудили нас что-то делать, как и вас сегодня. Это женщина, которая спросила меня, вы тоже поддерживаете Россию. Будь проклят тот, кто Россию поддерживает сегодня. Я проклинаю того, кто Россию сегодня поддерживает. Извините за эмоциональность еще раз.